Кайсын Кулиев. Поэт на фронте. Кайсын Кулиев посвятил это стихотворение своему другу Алиму Кишокову. Читают артисты Кавказа. Склонясь над взлохмаченной гривой коня, поводья тугие сжимая в руки, он мчался в атаку. Отблеск огня играл на холодном клинке. А ночью едва затухала заря, он молча бродил по уснувшей степи. Потом, засветив огонек фонаря, писал на седле стихи. Пока задавали корму коням, друзья собирались вокруг огонька послушать поэта. И чудились нам в стихах удары клинка. Когда у врага отбивали село, и дети сбегались на шумный привал, он кроху бассалу сажал на седло и тихо глаза цмывал.